уже в Костораме. Пришли и для двери доборы смотреть. И вот смотрим камин. Хотим в этот наш нишу в стенку какой-то каминчик поставить. Вот такая вот красота, чтобы была. Вот, на это что-то у нас не включается. Да. Сейчас надо позвать работников, чтобы нам объяснили. Этот вот включился сразу. А ты сейчас выключил его? Я попытался его выключить. Но он, может быть, он просто не сразу включается. Постепенно. О. Вот он выключился. Да. Там включено у тебя. А, нет. Ну нет, ты выключил, да. Сейчас у тебя там включено. Ну. Да ты думаешь, из-за розетки, что ли? Все, сейчас этому лучше позвать кого-нибудь. Во, включился. Точно розетка, значит, неисправна. Так. Вот так вот. Ну, музыка играет, конечно. Господи. Так, вот, подобрали доборы. И это дуб Бьянка. Беленого нет, но он прям похож. Разные производители, разные, да? У всех расцветки. И вот такой вот наличник хорошо здесь есть. Очень хорошо. Добор 221 рубль, наличник 153. Сейчас нам надо будет отпилить по размерам будет. И все замечательно. Теперь вопрос. Он 15 сантиметров шириной. Ну, нам на одну сторону 9 надо, а на вторую сколько? 10. На вторую, в общем-то, ну, все равно, наверное, нехорошо будет, если широкий слишком сделаешь. Да? Надо все равно отпиливать. Только смотря какую сторону, опять же, надо смотреть. Да там отпиливают любую сторону. Ну, отпиливают любую, но нам какую надо оставить, чтобы там, они были там, так видишь, смотрелись прилично. Вот это вот. Вот ты его приколотил. Да, и вот это вот. А вот это? Вот, и как быть? То есть надо обрезать с этой стороны его и с этой, а потом уже размер делать. Да? 2 раза обрезать его. 2 раза? 2 раза его надо обрезать. Ну, а с другой стороны, кто что идет к двери, и пусть оно так-то. Не обязательно. А, ну да. К двери-то какая разница? Она ж тут встанет плотно, вот с одной стороны. Ну да. Ну все, сейчас, наверное, пойдем обрезать, как нам надо. Ну, это называется арочный. Это не арочный, да? Да, они какие-то толстые, вот эти вот уголки-то. Вот а вот и тоненькие. Но они вон какого цвета ужасного, желтого. Да. И белого только. Ну, здесь? Да. И здесь нет. Такого, какой нам нужен, нет. Уж пока стоит на распил доборов, я зашла посмотреть цветочки. Смотрите, какие апельсинчики, мандаринчики. Хоть ничего мне и не надо, но люблю здесь посмотреть вот на всю эту красоту. Какие интересные. Красота. Вот удобрения надо посмотреть. Удобрения для комнатных растений. Для цветущих. Вот такое, оно там в гранулах. Для цветущих. Но мне надо для не цветущих. Для роз. Мягкое удобрение. А вот для лиственных. Так, вот она в гранулах, да? По-моему, просто нужно в цветочный горшок, что ли?
Угу. Способ применения. Так, 5 грамм. Растворить в 2 литрах. Надо растворять. Я думала, можно просто в горшок цветочный положить. Такое-то удобрение у меня есть еще, которое можно разводить. Кашпо какие симпатичные. Для кухни, например, цветочки поставить. Прозрачные. Какое интересное. А, там это просто блюдце. Я думала, там что-то такое. Произведение искусства. Красивое. 388 рублей. Вот здесь большие 546. Красивые, красивые кашпо. Совсем малюсенькие. Улька. Какой большой цветок. 5835 стоит. Здесь красотища. А розочки, розочки. Антириум 514 рублей. Тарочная шторка для кухни. Такая симпатичная. Но не пойму. Она просто не с... По-моему, ленты на ней нет. Просто она такая вот 200 рублей. Ну что, это за 200 рублей, наверное, погонный метр. Нет, вот здесь вот готовая, как бы она. А высота 170. И ширину любую. Не знаю. Вот такая симпатичная. Белая. Она как сеточка такая. Вообще выбор есть. Цены. Вот это вот такая вся простроченная 1252 рубля. Мне нравятся такие. Такой тюль. Вот это вот бежевый. Вот, смотрите, какая. Такие. Я думала, они даже какие-то пластмассовые. Сколько стоит? 573 рубля. В маске. Муж, по-моему, у меня там почти очередь подошла. А то сейчас потеряемся. Телефон, как всегда, у него в машине. В общем, а я пошла просто так походить, посмотреть. Вот какая красотень. Классно. Полностью комплект, но не для нашей ванной маленькой. Вот как ванна. Ванная комната как сделана, готовая уже. Мне так не нравится. Во-первых, вот здесь будет пыль все время, эти полотенца положить, но все равно как-то хочется, чтобы было все закрыто. И полочки. Вот здесь хоть что-то закрыто, но там уже как-то темно внутри. Полочки, ничего.
И такое все бежевое, мрачно смотрится. Экран, конечно, да, такой. Ну, когда вот там тебе нужно что-то взять, и это вот зеркало такое огромное открывается. Так. Вот такой вариант с душевой кабиной. Мне, конечно, нравится кабина. Да, вот сейчас бы вообще эта ванна не нужна. Ну, сделали уже, поставили все. Сделали, когда ремонт, уже сейчас переделывать ничего не хочется. Здесь вот так. Здесь хотя бы что-то. Закрытые полки есть. Все удобно. Но должна быть большая ванная комната. Здесь и стиралка стоит. Вот здесь такие. Все для белья, наверное, для грязного. Что-то еще для чего-то. Это фантазия ваша. Здесь вот эти вот короба, но я не знаю, что там хранится. Неудобно, по-моему. Еще один вариант такой. Раковина. Все так хорошо. Вот так вот мне нравится, чтобы полка была рядом, открывалась. Зеркало уже на месте оставалось. Здесь кабина. Так, вот она. Зеркальное. Зеркало внизу, сверху стекло. Хорошо. Даже скамеечка такая. Плитка. Здесь место для хранения. Такой вариант. Вот у нас, конечно, вот этого было, все было бы вот так вот приблизительно, если была кабина. Но эта кабина слишком маленькая, ну то, что там не развернуться. Что-то маловато. Вот такой вот ящик, очень высоко, зеркало. Я себя, можно сказать, не вижу. Пол головы. Вот такое вот зеркало. Вернее, шкафчик. Вот здесь. Тоже удобно, там же. Так, а раковина куда? Куда шнур выходит. Этот шланг, вернее, для слива. Непонятно. Так, все, купили доборы. Вот они. И теперь едем в Максидом, да? Максидом. Максидом. Максидом посмотреть там камин. Едем по Мещере. На улице снова тепло. 9 градусов тепла. Да, время 2:30 уже. Мы, ой, с утра как уехали от мамы тут. Ну, как с утра? Во сколько мы? Часов 10 от нее, да, уехали? Да, позавтракали только. И вот уже 3-й час. И думаем, где бы еще перекусить. Водичка была в машине. Минеральные попили. Я попила. А сегодня у меня что-то вообще ничего не хочет. Ни пить, ни есть. Удивительно. Да, ты не хочешь? Нет. Удивительно. Он когда вот чем-то занят, он не ест. Вот когда ничем не занят, ужин, завтрак, обед и ужин прям. В один раз может съесть. В один раз может съесть. Ну, едем. Там что-нибудь тоже посмотрим. Так, вот дорога. Машин много, конечно. Ой, как через рельсы. Долго простояли на распилку там вот этих вот доборов. Слушай, наверное, час или около Больше этого. часа. Больше даже Да. часа. В общем, я пока там ходила в магазине, душно. Я уже и платок сняла, ну, я расстегнулась, конечно, сразу. Ой, ну я уже отошла вот там, где выходит, ну, вот где мы сейчас в кассу стояли, поближе туда. Там все-таки какой-то ветерочек. Ой, да что же это? Это наши дороги.
вроде ям-то нет. В центре славного города. Но в яму мы попали в какую-то, не знаю. Вот. Так, мы в Максидоме. А я хочу есть. Ну вот. А что здесь? А больше здесь ничего нет, что ли? Ну вот, кофе, пионерку, смотри. А, кофе. Что тут? Мокко, какао, молочный коктейль. А вот давай, слушай, молочный коктейль Ну, с тобой давай. выпьем. Да. А 2 молочных коктейля сделайте, пожалуйста. Что-то еще? А? Что-то еще? Нет. Сироп нужен? Нет, нет, нет. Что здесь такое? Это сироп. А для сироп коктейля, шоколадный, да. ванильный. Не, я сироп не хочу. А, сироп. Вы спросили про сироп, да? А что, какой есть сироп у вас? А, вот. Малина. Один без сиропа сделайте. Лесной орех. Кленовый. А с ванилью? Ваниль. Малины? Ваниль. Ваниль? Угу. Что-то еще? А вообще лучше кленовый сироп, да? Кленовый можно, да? Давайте кленовый. Вместо ванили кленовый? Вместо ванили Как кленовый. будешь платить? Как я буду? Мне все равно как. Карточкой или налом? Лучше карточкой можно, карточкой. Я понимаю, карточкой или налом. Я у него спрашиваю, как лучше, мне все равно. У нас и нала полно, и карточек. Карточка есть. Ну что ты, Вася? Я прям не могу с тобой больше. Так, а здесь вон морс какой-то, да? Морсики. В общем, все тут. Булочки. Ну, мне достаточно будет коктейля просто. Я попью и Ну все. да. Да, мы придем уже поедим. Ну, здесь вот так вот посидеть, кафешки никакой нет. Сейчас уже мы по-быстрому. И все. Вот каминчики, вот мой коктейльчик с кленовым сиропом. Ой, так вкусно. Пришлось маску немножко снять с рта. Как же пить кленовый сиропчик? Видишь, как хорошо. Угу. Ну, слушай, вот этот треск, он не нужен, потому что он будет раздражать. Зачем треск? Просто должен быть огонь, и все. Ну, нам такой не нужен. Нам нужен электрический небольшой камин. Поставить его на стенку в арку. Ну, что-то очаг. Ну, дороговато, конечно. 16 тысяч. Ну и это все, что ли? Еще где-то должно быть. Осторожненько. Смотри, А? каминный комплекс. Сейчас еще придется в Леруа, мировой нет. В Леруа там есть, что ли? Каминокомплект. Да. Ну и нет таких вот закругленных экранов. Вот чтобы угол обзора был такой. Да, камины здесь такие только. К Новому году уже игрушек полно. Вот в ресторане, можно сказать, я там ничего не увидела к Новому году. А? Ну вот да, одни только комплексы. Красиво, конечно. Вот этот вот мне нравится. Но нам некуда ставить его. Какой вот нравится? этот нравится. Вот этот? Ага. А чем нравится? Вот, ну не знаю, вот именно белый такой, вот с этими, с орнаментом. Нравится и все. Не могу сказать, нравится. Этот вот простой, огромный. Ну, огонь хорошо горит. Так, ну вот тут к Новому году елки. Какие цены? Такая вот елка. А вот какую мы купили? Вот она вот такими иголочками живая. Она как живая. Ну, цены, конечно,
Высокие. Ну-ка вот с этой стороны. С этой стороны. Вот. Вот такие вот иголочки. Ну, это большая елка. У нас 80 сантиметров. Как раз хорошо для дома. Ну, вот такая вот. Сколько она здесь сантиметров? А, ну, 1,5 метра. 9,290. Такая вот елка. Вот хорошая она по качеству. Вот эти вот иголочки такие, как живые. Много всего. В Максидоме. Очень красиво. Вот к Новому году всегда здесь много всего. Вот какие Санта-Клаусы. Какие красивые игрушки. Это замечательно. Красота. Так, что здесь такое? Вот игрушечки такие миленькие. Здесь свинки новогодние. Так, цена 1590 и 2390. 2590 вот такая вот. Такой вернемок. Так, 990. Совушки, маленькие елочки. Веточки. Вот такая гирлянда 799. Здесь карнавальные маски. О, здесь царство мишуры. Вот такая красивая гирлянда. Очки. Мишура. Цена 45,85. В общем, в пределах 100 рублей. Вот такая 39. Шары. И серебристые, да. Красота неописуемая. Здесь вон какая вся. Все в золоте. И кому нравится в золоте, кому нравится в серебре, все есть. Даже золотой дождь есть. 45 рублей. Ах, вот такая вот штука. Цветок 349. Наборы шаров 349, 189. А вот смотрите, какие красивые, как павлиньи перья. 799. Здесь все серебро. Там все белое. В общем, под любой стиль, кому какой нужно. И музыка, конечно, играет здесь, и синяя, и бирюзовая, все. Такая вот красота. Так, а здесь разноцветные гирлянды. Всякие разные. Видите, какие красивые. И сердечки. Также здесь мишура. Макушки 279 рублей. Здесь все розовое. Такие шишечки красивые. 329 рублей. И вот такие даже со стразами. 1390. Вот такая вот красотища. А хотите пироженки повесить на елочку? Пожалуйста. 139. Вот такие декорации с подсветкой. 1590. Вот это 7000, 6000, 8. В общем, дерево с подсветкой. Ну вот мы и дома. Да? А сегодня у меня уже ужинает.
Вот все, что, как говорится, осталось. Кто чего. Я макарошки с яйцом поджарила. Ватрушечку купила с молоком. Ну, а тут селедочка была с лучком. И что мы тут же? Сурдака жарили, да? Вот такой у нас ужин. Целый день промотались. Время уже 6 час. Ну и всем пока. Приятного нам аппетита. До скорых встреч.